тебе больше. Не жена. Нет, ты никогда не освободишься, Лиза. Меня и навсегда останется твоей женой. Ты можешь изгнать меня, задушить, но никогда. Исчезнет Медея из твоей памяти. Оглядись в мое лицо. Будешь вглядываться в другие глаза. Ты будешь пить наслаждение из других уст. У тебя еще будут женщины, тысячи женщин. Раз теперь тебе мало одной, то вечно. Будешь искать в их глазах отцвет моих глаз, на их губах вкус моих губ, а в благовонии их тел мой запах, запах Медеи. Все получилось, ты все держишь. Твой ум! Может хотеть этого, но ему наперекор твои руки, блуждая во мраке ночи по чужому телу, будут упрямо искать очертания тел, покинутые Медеи. Отруби себе руки, Изон, отруби их, если ты хочешь любить. Неужели ты думаешь, что я покидаю тебя, потому что ищу новой любви? Неужели ты думаешь, что я хочу начать все сначала? Я хочу забвения и покоя! Да никогда это тебя не будет! Ты утратил их в тот вечер! В Талхитском лесу, когда впервые взял меня на руки. Нет. Пока я жива, тебе не будет покоя. Я никуда не поеду. Тот разговор, который ты начал со мной, перевел только смерть. Весь мир на тебя навсегда воплотился в Медеи. Скажи для тебя! Весь мир всегда был воплощен только в Езоне. Всегда. Как быстро ты забываешь. Я пришел не для того, чтобы устраивать семейную сцену, но скажи... Кто первый покинул город, связавший нас по твоим словам навсегда? Кто позволил чужим рукам коснуться своего тела? Кто ощутил на себе тяжесть другого мужчины? Я. А я думал, ты забыла, почему мы бежали с Наксос. Нет, я не забыла! Потому что ты ускользал от меня, и когда твое тело та дочь продолжала лежать рядом с моим воображением этого дня. Ты уже давно искал другого наслаждения. Господи, воображение, ты сама-то понимаешь, что ты несешь, а? Понимаю, поэтому я первая попыталась бежать. Бежать! Спасительное слово, бежать! Видно, не слишком, раз мне это не помогло. Я сразу возненавидела эти руки. Без всяких иллюзий строить это. Благоразумно.